Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на канале «Горожанка в селе». Поговорим сегодня с вами в последний день лета. Куда же оно уходит? Куда уходит лето? Оно идет в сентябрь. Куда запрячем лето? Запрячем в погреба, закрутим заготовки, процесс без остановки. Лето в баночке закрутим, никуда его не пустим. Куда уходит лето? Идет оно в засушку, идет и в заморозку. Народ не понарошку готовит все всерьез, старается до слез. Куда уходит лето? Оно уходит в мед, и в баночках, и в бочках хранит его народ. Пчелки лето все летали, и медочка много дали. Куда уходит лето? В цветочки, лепесточки, уходит в семена. Наступят времена, достанем семена и снова бросим в лето, когда придет весна. Уходит лето. В букашки, таракашки и в радугу от солнца, в открытое оконце и в писки комаров и заготовку дров. Куда уходит лето? Оно ушло в загар, оно ушло в купание, ушло в воспоминания, оно ушло в цветочки, оно ушло в грибочки. Куда уходит лето? Идет оно в плоды. Плоды – это труды земли, воды и солнца. Вот яблочко, оно оконце, в котором видно лето. Мы ждем всегда привета. Куда уходит лето? Оно пошло в сентябрь и стало постаревшим, а это очень жаль. Надо лето удержать, надо за руку держать. Рукой от калины, рукой от рябины. Встанем вместе, встанем в круг, не отпустим лето, друг. Ну пусть хоть на немножко мы преградим дорожку. На просьбу отзовется и бабьем назовется. Тепла будет поменьше, вода похолодней.
но хоть еще немножко оставит летних дней. Скажем лету мы спасибо, хоть оно было спесиво, где-то дождь, а где-то сушь, где-то было много луж, где-то солнышко палило, вместе с ветром говорило: вы поставьте лету пять, пусть придет оно опять. Ну вот, дорогие друзья, попрощалась я вместе с вами с летом. Как вы его провели? Довольны ли вы летом? Я думаю, летом надо быть всегда довольным. А на этом красивом кадре я с вами попрощаюсь. Пожелаю вам всего доброго, светлого. Храните хорошие воспоминания о лете. Пока-пока. Заходите на мой канал.